Она любила облака, она любила небо и вспоминала шум листа кленового. Там где-то безмолвно девочка бредет, второй класс или третий, клен рыжие ковры кладет ей под ноги, а ветер забрался будто под ковер и там тихонько дышит. Вновь легкий вздох, и вновь узор меняется. И слышит девчушка, наступив на лист, лист отозвался нотой, как минует осенний чист, игравший позолотой, а девочка уходит в жизнь. Шажками минуэта ей осень вслед наворажит путь строчками поэта.